Майбутнє Луганщини вітаю всіх, шановні радіослухачі. Біля мікрофону Михайло Мартинко. Ми розповідаємо про молодь нашого краю. Чим живуть наші молоді люди? Які вони мають у Луганській області можливості та перспективи? Чи зможуть вони себе знайти і реалізувати саме тут? Хто буде розвивати наш край? Як вплинула війна на їх впевненість у завтрашньому дні і усвідомлення свого місця у цьому світі? Чи є загроза Донбасу знову перетворитися у дике поле? Про що вони мріють? На всі ці питання відповідають найбільш соціально активні, енергійні та обдаровані молоді люди нашої області. наші дні вже не перший рік принято впроваджувати модель соціальної обізнаності, де людина виступає як найвища цінність. Але у країнах Західної Європи та США така ідеологія не нова. Там люди живуть за подібними принципами вже давно, і навколо постулату, де людина та її гідність виносяться на перше місце. Формують внутрішню державну політику та обирають відповідні моделі виховання для дітей та молоді. Однією з найбільших відмінностей від формування світого льоду сучасної людини, що живе в Україні, є те, що на теринах нашої держави люди не звикли показувати свої привабливі якості. Така поведінка є відголоском радянського соціального програмування, тому що владі колишнього СРСР було навігідним, щоб людина могла у повній мірі збагнути свої сильні сторони, бо це викликало б на на покору режиму. На щастя, у наші часи люди поступово готуються від такого світогляду, і це особливо вмітно в молодіжному середовищі. Саме тому для нашої програми ми відібрали дівчину, яка ототожнює своєю особистістю нове бачення світогляду молодої України. Її звуть Анна Дорогіна. Вона є студенткою східноукраїнського університету імені Даля. Аня, будь ласка, чим. вы выделяетесь на фоне остальных студентов? Я бы не сказала, что я выделяюсь. Тут уже вопрос стоит в том, хочет ли человек выделяться. А вы хотите выделяться? Я, да, захотела выделиться, и поэтому сейчас занимаю должность заместителя главы студенческого самоуправления. Активно развиваю жизнь вне учебную нашего университета как могу. И как у нас жизнь развивается студенческая? Ну, значит, во-первых, мы проводим различные мероприятия. Сейчас я организовываю городской флешмоб, в котором будут принимать участие школьники. С сегодняшнего дня мы начали делать обход по школам с 8 по 11 класс, также техникум, училище. Этот флешмоб посвящен дню рождения нашего университета. 27 марта. Вот. Потом я еще хочу провести тренинг по ораторскому мастерству. Вот как. среди студентов, да. То есть на первом курсе нам проводили тренинги. Назывались они, ну, по-разному, в основном, это было направлено на развитие личности. Это были дебаты. Мы ездили на всеукраинские украинские дебаты, ездили в этом году на одесскую. Дебатную школу осеннюю. Вот. Так что думаю, не получится. Может, что-то расскажете, может, посоветуете, как человеку молодому в нынешнее время нужно направить свой ход мыслей правильно. Как сформировать? Есть какие-то базовые позиции, принципы? Конечно, есть базовые позиции, но в основном, естественно, лучше было это объяснить на тренинге, так как за пару минут это не расскажешь. Тренинг будет проходить 29-30 марта в 109 а учебной аудитории, учебного корпуса. Время, как бы, еще не определилось, но примерно на 16.00. И кто вас может принять участие? Участие смогут принять все студенты, которые пожелают. Если это будет большое количество студентов, то мы переместимся в более большую аудиторию. Вы Естественно. Все-таки повторю вопрос. Какие должны быть базовые позиции у личности, у человека, для того, чтобы чувствовать себя уверенно? Не обязательно, для того, чтобы быть успешным, быть активным. Не обязательно. Не обязательно. Есть люди, которые достаточно пассивны, но тем не менее они успешны, так как они, как бы, так сказать, упорно занимаются тем, что им нравится. То есть я бы не сказала, что они активны. Я как бы хочу провести тренинг более направлен на ораторское искусство. То есть не на развитие личности, а на ораторское искусство. А как не бояться выступать перед толпой? И как не бояться выступать перед толпой? Ну, значит, самое первое правило – это иметь четкий план того, что ты будешь говорить. Если имеется такая возможность, естественно, если это не какое-то спонтанное выступление. Действовать по плану. Там Четкая структура идет тренинга моего. Угу. И там э, все, начиная от плана, заканчивая внешним видом, потом э, также как реагировать на такие ситуации, когда э, в зале находятся личности, э, ну, будем так говорить, негативные, которые э, пытаются каким-то образом тебя сбить и так далее. Чтобы человек не боялся выступать, я помню дебаты. Я поднимала руку, когда хотела в этом участвовать. Я даже не знала, что это такое. Я просто подняла руку, потому что мне было скучно, и мне хотелось где-то участвовать. Потом, когда мне объяснили, когда мы начали тренироваться в своем университете, так сложилось, что я ни разу не проиграла. И мне это понравилось. Мы собрали сборную команду из нашего университета, я была командиром, и поехали в Одессу. Ну, так как мы в дебатах были еще новички, там были команды со всей Украины, естественно, мы не выиграли. Было одно призовое место, первое, и все. Но зато было море эмоций. И вообще, как только мы в университете собирались играть в дебаты, нам сказали, возможно, вы поедете в Одессу. Но это было так сказано, что мы даже на это не рассчитывали. А потом нам как-то вечером звонят и говорят, ну что, вы поедете? Ну, мы, конечно, обрадовались. И в Одессе это был просто заряд и позитивом, и новые знакомства, и все, что хочешь. И действительно развиваешься вместе с остальными студентами. И я бы хотела, чтобы все студенты не думали, что это просто ты куда-то съездил, вернулся, фоточки выложил в контакт или в инстаграм и все. На самом деле нет, ты меняешься вместе со студенческой жизнью только тогда, когда ты принимаешь в ней активное участие. И она запомнится тебе тогда, когда ты везде, просто везде принимаешь участие. Это интересно, это всегда и шуточки, и все, что хочешь там будет. И Естественно, потом в университете к тебе по-другому относятся. Тебя везде знают, и если тебе нужна какая-то рекомендация где-то, ты можешь свободно подойти к любому преподавателю, он тебе такое напишет, что просто как будто ты золотой студент <laughs> на весь золото. Это очень приятно, на самом деле была активна не только вот в студенческие годы, я была активна всю жизнь. Я занималась спортивной гимнастикой, скрипкой, фортепиано. То есть у меня было очень много увлечений, и везде так складывалось, что я была ну, то есть как бы впереди. И я не знаю, какое... Наверное, самое большое достижение мое было, когда мне было 7 лет, когда я получила травму мозговую, и Потом, после больницы, я поехала на всеукраинские соревнования по спортивной гимнастике и заняла первое место. Вот этой грамотой я горжусь больше всего. А все остальные, то есть пение, там, участие во всяких конкурсах, э, скрипка это, конечно, есть первые места, но ими я так не горжусь. Кем вы себя видите в будущем и где? Мне кажется, в любом случае это должна быть управленческая должность, так как. Ну, я не знаю, к сожалению или к счастью так сложилось, что я не могу подчиняться людям. Не умею, не получается у меня. Любую ситуацию вижу со своей стороны и всегда вижу э, человеческий э, подход. Э, то есть, как бы, если на работе бывает так, что начальник э, имеет право тебе как-то а ты знаешь, что с человеческой стороны ты, естественно, прав. <laughs> я не могу молчать. Это моя проблема. Ну, я не знаю, проблема или нет. Вообще мне именно то, что я не могу молчать, помогло многого добиться. А где? Где эм... бы вы хотели жить в будущем? Я была много где, и, ну, как бы по Украине, и в больших городах и не очень больших, в областных, не областных. И я поняла, что наш город... Практически со всех сторон, просто самый лучший. У нас очень хорошая вода. У нас здесь есть куда сходить, но в то же время э, у нас нет здесь большой шумихи, нет э, большого криминала. То есть, как бы, довольно-таки у нас неплохая медицина, роддом. То есть, как бы, с этим у нас довольно хорошо. У нас нет проблемы устроить в садик ребенка, в школе у нас достаточно хорошее обучение, в университете, в нашем городе. Вот этот университет, я вообще, наверное, единственная со своего класса, когда на встрече одноклассников, я единственная не жалуюсь на свою жизнь. Почему это так сложилось? Хотя все рвались в столицу, все рвались в Харьков. И, как бы, я не жалею о том, что я осталась здесь. Час нашої програми підійшов до завершення. Дякуємо всім, хто слухає нас. Залишайтесь з нами. Майбутнє Луганщини.